конкретную комнату пришлось закрыть окно, потому что по ночам коты устраивали разборки. Серый постоянно барабанил в дверь. Теперь они кушают на улице. Вообще в Стамбуле коты не голодают, а домики придется установить им на улице. Заметила, что Юла кашляет. Его впустила в комнату Паша и Тихуша. Но Тихуша запротестовала, ушла на чердак. Оттуда любуется на Золотой Рог. Паша, как обычно, пошел, осмотрел свои владения в саду и греется на солнышке. Дерево к весне, надеюсь, обрадует нас своей зеленой кроной. А я прощаюсь с вами до следующей встречи. Пока-пока.